Всем большой печной привет! Вы на канале Русский Печник, меня зовут Жирх Иван. Давайте пройдемся по камину, который мы устанавливаем на втором этаже. Также у нас на первом этаже камин, вы можете его увидеть тоже в наших видео. Давайте расскажу вам, что у нас вообще здесь представлено, что мы здесь делаем. У нас вот такая интересная топка. Очень необычный дизайн, как по мне. Вот с такими вот дверками, закрывающимися. Ну, такой вот интересный стиль. Эту топку выбрали заказчики, она уже здесь была. Какая у нас здесь стоит задача? У нас задача такая, что у нас стоит топка, и она должна быть как в гроте. Условно, у нас должен быть такой каркас, и она как у него внутри стоит. Ну, изначально такая задумка. Приложим фото, как это изначально вообще, что понравилось заказчику. Что мы сделали? Мы уложили плитку под камин, крупноформатную, поставили топку, подключили вот таким образом к уже имеющемуся здесь дымоходу. Дымоход здесь шитель установлен керамический. Вот таким переходом я сделал. И, соответственно, у нас из суперизола мы уже поставили заднюю стенку. У нас будут боковые стеночки, заходить немножечко от края и вверх идти. Ну, мы в дальнейшем, естественно, покажем, чтобы это уже было наглядно понятно, что здесь будет. Ну, это условно, чтобы представление какое-то возникло. Сейчас мы хотим затопить, мы уже подключили. Затопим, потому что топка уже была на втором этаже, когда мы здесь накрутили, чтобы она немножечко подобгорела. Не в каркасе. Пускай чуть-чуть краска на ней подобгорит, чтобы в дальнейшем не было неприятных запахов от нее. Ну и, соответственно, вот сейчас затопим, а уже завтра приступим к тому, что будем делать боковые стенки, подготавливать перекрытие. Ну и, соответственно, все вам покажем. Вот такая вот интересная топка. Первый раз топка, так сказать. Подача воздуха осуществляется вот здесь вот снизу. Но, в принципе, дверки не герметичные, снизу довольно большая щель. И, собственно, через нее и поступает воздух для горения. Также эта топка предназначена для того, чтобы она работала с открытыми дверками. Выглядит это, соответственно, вот так вот. Дверки открыты. Можно их там согнуть. Ну, условно, для красоты. Хочется так, хочется сяк. Можно ее использовать и вот в режиме открытого горения. Такая как винтажная топка, можно так сказать. Не знаю. Францужен стиль. Фирма Хергам называется, если я правильно говорю. Друзья, наша работа подошла к концу, и мы хотим показать вам на данном этапе, как это все выглядит. Дальше уже приступят к работе отделочники. Мы выполнили для них уже основу. У нас, как я уже объяснял, мы строим камин в гроте. Собственно говоря, вот мы его и построили. Представлен у нас здесь вот, стоит он на плиточке. Тоже мы укладывали крупноформатная плитка. Потом
камин в таком интересном стиле, французском, наверное, не знаю, в каком таком, как под старину каминчик. Вот. Ну и, собственно, вот у нас весь грот. Внутри грот мы покрасили в белый цвет, потому что изначально все в белом. Снаружи его будут уже штукатурить вместе с коробом, со всем остальным, и уже потом краситься. Также у нас по бокам здесь справа и слева конвекционные решетки, чтобы воздух, заходя туда, и у нас там голая труба идет, нержавеющая, этот воздух мог уходить вправо. Ну и, соответственно, у нас вот задвижечка, которая была здесь, она у нас выше грота располагается, не внутри него. Все, можно ей управлять уже вот отсюда. Мы, собственно говоря, сейчас еще раз затопим. Все, и поедем домой. Ну и, друзья, не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, колокольчики, оставлять комментарии. Ну и за строительством печи обращайтесь в компанию «Русский печник». До скорых встреч!